ребята! Сегодня 1 мая, и мы отмечаем День весны и труда. Я предлагаю хорошенько потрудиться, Каркуша, над весенней поделкой. Согласна. Рассказывай, над чем поработаем. Сделаем объемную аппликацию. И вот что для этого нам понадобится. Заранее подготовленный фон. У нас вот такая красивая картина. Ой, здесь большое дерево. Да, кроме этого, у меня готовы уже 2 бумажных скворечника. Симпатичные. Мне нравится. И еще 2 заготовки, из которых мы сделаем 3-й скворечник. Клей-карандаш и черный маркер. Все. Ну, раз все готово, приступаем к работе. Сначала, Каркуша, покажу ребятам, как смастерить скворечник из бумаги. Посмотрите внимательно на заготовки. Так, кажется, это крыша и стенки птичьего домика. Верно. Складываю их по вот этим линиям. Можно просто руками, можно использовать линейку, чтобы было ровнее. Прикладываем линейку и сгибаем бумагу. Тогда сгиб получается ровный, и поделка будет аккуратной. Еще несколько сгибов, и будем переходить к следующему этапу. Все нужные элементы я согнул. Видите, ребята? Вот эти части – это соединительные элементы. На них мы будем наносить клей. А вот эти формируют непосредственно сам скворечник. Продолжаем работу. Продолжаем. Наносим клей. Ребята, клей-карандаш все очень хорошо фиксирует. Клей наношу только вот на эти маленькие выступающие части. И загибаю вот эту часть детали внутрь. Теперь складываю все. Прижимаю. И немножко подождем, пока клей сохнет. Пока клей застывает, возьмем вторую деталь, сгибаем ее пополам. Наносим клей. И соединяем. Также нужно немного подождать, чтобы клей высох. Готово! Ребята, вот что у вас должно получиться. Ребята, если вы хотите сделать эту работу быстрее, возьмите фантик от шоколадной конфеты, отрежьте нижнюю часть и получите такой же домик. Отличная идея, Каркуша. Сережа, мне кажется, в твоем скворечнике чего-то не хватает. Не хватает входа в скворечник, и мы его просто нарисуем черным маркером. Здорово получилось! Вот как настоящий. Да, я старался. Продолжаем работать. Ну дай-ка угадаю, скворечники надо разместить на ветвях дерева. Именно так. Выбирай, на какой ветке будем закреплять наш первый скворечник. Тут, тут или тут? Я думаю, нужно на толстой ветке. На толстой. Вот, самая толстая ветка. Или вот здесь. Берем клей-карандаш, наносим немного клея и фиксируем. Один скворечник на этой ветке. Второй повесь чуть ниже, слева. Угу. А третий справа. Все. Все скворечники я разместил на дереве. Ой, ну какая же красота у нас получилась!
Да, мне тоже очень и очень нравится. Ребята, сделайте и вы подобную поделку у себя дома. Это совсем не сложно, но очень увлекательно. Вам понравится. А мы будем ждать фото ваших работ. Адрес внизу экрана. Не переключайтесь, впереди еще много интересного. Ха-ха-ха! 9 мая 1945 года наш народ победил фашистскую Германию в Великой Отечественной войне. Прошло 80 лет, а память о тех событиях еще жива. Она хранится в нашей истории, в наших песнях и книгах. Сейчас я прочту отрывок рассказа о том непростом времени. «Ах, Машенька!» – продолжала девочка – «если бы ты только знала, как мне хочется, чтобы ты вернулась домой. Мама обещала, что она тебя вернет, ты только подожди. Мы только сошьем тебе новое платье из моего старого, из которого я уже выросла, и я завяжу тебе мой голубой бант». Куклу в витрине магазина девочка увидела случайно и сразу же ее узнала. Это была Маша, ее кукла, которую ей перед войной подарил дедушка, профессор. Он привез ее из Швеции, куда ездил по научным делам. Привез специально в подарок девочке в день ее рождения. Когда дедушка дарил куклу девочке, все гости рассмеялись, потому что и кукла, и девочка были одного роста. Они даже спали в одной кроватке, и девочку всегда удивляло, почему Маша такая послушная. Сразу же, как только мама укладывала ее в кровать, она закрывала глаза, и мама говорила: «Вот видишь, какая Машенька умница! Видишь, она уже и глазки закрыла, и в кроватке не вертится, как ты, а лежит тихо-тихо, спит». Девочка рассталась с Машенькой в блокаду. Стояла холодная зима. Это девочка помнила. Серебристые, в красивых узорах замерзшие окна. В столовой стояла круглая железная печка, буржуйка, с изогнутой, как у самовара, трубой. Мама растапливала ее утром и вечером. Дров не было, поэтому приходилось ломать стулья, а потом их рубить на маленькие чурочки. Ах, как хорошо вспыхивал огонь в буржуйке, когда мама бросала в огонь свернутую в жгут газету. Огонь в печке гудел, на конфорке закипал чайник, и так не хотелось, чтобы буржуйка остывала. И бабушка, и дедушка, и мама, и девочка, кто в пальто, а кто в шубе, садились вокруг буржуйки и тянули к ней, к ее дышащим жаром бокам, руки. И тепло горячило ладошки, а еще щеки, губы и шею. «А теперь будем пить чай «Белая ночь», — говорила мама, наливая в чашки кипяток. Один лишь кипяток, потому что заварка давно уж кончилась. Грядущий праздник Победы из года в год напоминает о том, что война всегда лишение, всегда разлука с тем, кто или что тебе дорого. Рассказ «Кукла» Геннадий Черкашин написал по воспоминаниям жены и посвятил его маме, Юлии Лазуркиной. Обязательно прочтите до конца. Доброе утро, малыши! Здравствуйте, ребята! В эфире рубрика «Только посмотри» В студии Мур. и Филя! Друзья, не отходите от экранов, Вам есть что посмотреть. потому что нам есть что показать. Сегодня в выпуске. Приходил ко мне Сережка, поиграли мы немножко. По усам текло, а в рот не попало. Мур, а почему у нас такой погром? Ой, это, Филя, знаешь, это я всего-навсего порисовал. А почему тогда вот все разбросано? Ты не понимаешь, это творческий беспорядок. Не обращай внимания. Понимаешь, я-то стараюсь не обращать внимания. А вот наши зрители, глядя на твой творческий беспорядок, подумают, что ты неряха. А может, это не я все разбросал?
А кто тогда? Хрюша прибежал, прессовал, все раскидал и убежал, а сам недоволен. Да что ты придумываешь? За свои поступки нам нужно отвечать, а не сваливать вину на другого. Ну знаешь, тогда все решат, что я неряха. Если все уберешь на столе, все увидят, что ты на самом деле большой молодец. Да? А это я запросто. Вот и молодец. А мы пока посмотрим первое видео. На нем еще один любитель творческого беспорядка. Бигль Джунгарик. Да, все как в стихотворении Эдуарда Успенского. Разгром. Эх, приходил ко мне Сережка, поиграли мы немножко. Интересно, кто же все это убирал? Думаю, вся семья помогала Джунгарику. Ведь лапками трудно наводить порядок. Мур, а как ты думаешь, нужно ли учиться пить воду? Да что там учиться? Берешь и пьешь. Все не так просто. У нашего следующего участника, кота Сникки, вечно по усам течет, а в рот не попадает. Это как? Сейчас увидишь. Наверное, хозяйка Сники все время думает, откуда лужи в квартире берутся. Точно. А нам пора прощаться, ведь сегодняшний выпуск подошел к концу. Друзья, мы ждем от вас видео. Присылайте их на нашу почту, адрес внизу экрана. Мы с удовольствием все посмотрим, а лучше покажем в эфире. На канале Карусель! Сергей Викулов. Парад Победы. Читает Срібна Мария. Такое площадь знала лишь однажды. Однажды только видела земля. Солдаты волокли знамена вражьи, чтоб бросить их к подножию Кремля. Они, свисая пыль, мели с брусчатки, а воины в сиянии погон все били в черные складки надраенным кирзовым сапогом. Молчала площадь, только барабаны гремели, и еще шаги. Вот что такое русские Иваны. Взгляните и запомните, враги. Вы в них стреляли. Да, вы в них стреляли и жгли в печах. Да, вы жгли в печах, но только зря. Они не умирали, лишь молния прибавлялась в их очах. Направо! И с размаху об брусчатку, и свастику, и хищного орла. Вот так. России бросили перчатку. Россия ту перчатку подняла. И видели, кто был в тот день в столице на площади. Она лицом строга,